Гражданство ПТР, Видно. Видно. Товарищ генерал, особое стал батальону, особого призначение штурм по вашим наказам, вешай командир батальона, полковник полочный. Присаживайтесь, пожалуйста. Привет. Сюда. Сегодня... Голова Одесской областной государственной администрации Палеца Игорь Петрович приехал к вам в гости, так как вы знаете, что он один из тех, кто помогает нам и финансирует, и переживает за нас, и волнуется, и э, тоже понимает, что и без вас территориальная оборона, она не в полном объеме и не в полной мере. Я хочу ему предоставить слово. Слышал я давно, стояли мы с командиром еще у самых истоков, когда все начиналось. Судя по тому, как вы воевали, судя по тому, с каким транспортом вернулись, с какими трофеями, и судя по тому, что писали в прессе и рассказывали, выбрана команда сильная, правильная. Скажу, я много слышу о разных батальонах, общаюсь в разных в ситуациях с разными людьми, но такого порядка и таких откликов про дисциплину и про правильность и в бою, и в быту, как о шторме, нигде нету ни об одном батальоне. Поэтому я хочу поблагодарить командира, хочу поблагодарить вас за то, что в такой трудный момент вы нашли в себе силы, нашли в себе аргументы, учитывая ту ситуацию деморализации, ситуацию когда разные были видения, где лучше, новая, кто-то говорил, киевская мать старая, новая российская, или новая еще какая-то, вы все-таки сказали, что есть страна, она называется Украина, кто руководит этой страной, зависит от граждан Украины, кого они выбирают. Родину не выбирают, выбирают только правительство или руководящие органы. Поэтому вы все приняли для себя решение и пошли защищать свою родину. Сегодня многие говорят о том, правильно это было решение или неправильно было. Решение. Зря не или безряги. Гибли. Говорят, наверное, об этом те, кто не видел того, что видели вы. Говорят об этом, наверное, тех, кто не видел тех у нас, которые были напротив, и тех задач, которые им ставились, которые видели вы. Поэтому вы выполняли решение, решение командира. Командир выполнял решение данного командования. Вы, я считаю, очень хорошо справились с этой задачей. К большому сожалению, погибли четверо ваших товарищей, многие ранены. Но, к сожалению, на войне так бывает. И давайте, если вы не против, я никогда этого раньше не делал, это не сбитая фраза, но я первый раз встречаюсь. Давайте почти э, минуты молчания. Спасибо большое. И я хотел бы... поблагодарить Игоря Петровича за такую поддержку и благодаря большинству его усилий вас вернули в Одессу не потому, что вы не хотели воевать, а потому, что вы нужны нам здесь. От вашего времени хочу его поблагодарить, заверить, что одесская милиция все то, что нужно делать, будет делать для того, чтобы в Одессе было спокойствие. Спасибо вам. Как полагается, мы... Вручим звание. Некоторые ваши коллеги в отпуске, некоторые коллеги лечатся. Мы сейчас символично вручим эти звания. Те, которые потом подтянутся, подъедут, мы продолжим этот вопрос. Пожалуйста. Присвоить працівникам батальону патрульной службы милиции особливого призначения «Шторм» в МВС Украины в Одесской области черговые специальные звания начальницкого склада. Полковник милиции підполковнику милиции Рудковскому Євгену Вікторовичу. Шевчуку Андрею Михайловичу. Прапорщику милиции Корничуку Сергею Михайловичу. Старший сержант Белис, сержант Ремелис и Служу українському народу! вам військ, Від особила складу батальйону спеціального призначення, що за підтримку, всебічну підтримку, за моральну підтримку, було містока, цього формування батальйону, а я вам скажу так, по особі. Якщо бачимо на собою, що керівництво те підтримує, роботи є, якщо керівництво в той час підтримувало, і в нас вийшло то, що ми немає, що дійсно батальйону має. Все, Я дуже вдячним вам особисто, вдячним від усього нашего підрозділу. Хотел бы спробую вам подяку вызвать. Будьте такой подячной помощи. Еще раз спасибо вам за то, что вы делаете. Я поздравляю. Как сказал Игорь, Игорь Петрович, будут еще награды. Я думаю, что у нас с вами непочатый край работы в Одесской области и на блокпостах, и на, в других местах. И потому отдыхайте. Я думаю, где-то уже с понедельника, со вторника мы с вами снова пойдем в бой, но уже мирный. И будем защищать Одессу от всякой нечисти, которая будет собираться туда проникнуть. Спасибо вам.

Сейчас Одна. Нет. Две. Две его.